Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. В исламе существуют адабы чихания, которые должны придерживаться верующие. И этим правилам уже много тысяч лет. Вам стоит знать, что говорить чихнувшему, чтобы соблюсти мусульманский этикет. В хадисах прописано, как просить милости. Если кто-нибудь из вас чихнет, то пусть скажет «Альхамду лиллах». И пусть тот, кто стоял рядом, брат или друг, скажет ему «Ярхамукаллах». Чихающий должен ответить «Яхтикумуллах ва юслиху балакум».